Есть у меня хороший знакомый, адвокат Егоров, и у него на канале есть выпуск, где он делает шашлык в финской свече, то есть между кусками дерева, которые полыхают внутри, которые тлеют, он делал шашлык. Он сказал, что это было очень вкусно, и, собственно, видео выглядит просто офигительно, поэтому я попробую сегодня данный рецепт повторить. Адвокату Егорову привет. Еще у меня родичи завели одменов, если что. Вот, они пока нифига не несутся, неситесь, потому что суп из вас никто не отменял. Они вроде должны со дня на день начать нестись. Здоровые уже твари, а яиц не дают. Неситесь. Вы заметили, что 20-й год какой-то такой себе, знаете, одна звезда, не рекомендую. И, кстати, угадайте, кому больше всего в финансовом плане досталось? Ну, похоже, китайцам. По ним вся эта фигня с короной долбанула вообще жесть как. Ну, а теперь у них настало время что-то делать. Например, вы слышали распродажу 11.11 от Алиэкспресса? Короче, за 2 дня только россияне накупили там на 17 миллиардов рублей. Откуда такие суммы? От мега скидонов. А сейчас будет еще жестче. Потому что мир после локдауна проснулся и пошел закупаться с утроенной силой. Сейчас, кстати, будет вторая по размеру распродажа с 24 по 28 августа. Скидки до 70%. Ну и лети, само собой, как всегда, не подкачали. Горящий кэшбэк для вас до 25%. Четверть цены! Но что такое этот горящий кэшбэк? Это новая фича, но нужно успеть товар урвать, потому что количество ништяков, оно не бесконечное, а скидоны такие, что все расхватывают буквально в течение нескольких минут. Но не забывайте проверять товар на наличие кэшбэка перед покупкой. Это делается на странице Алиэкспресса в Letyshops. Скорее регистрируйтесь в Letyshops и разбирайте горящий кэшбэк до 25% на Алиэкспрессе, пока все не растащили. Замариновать мясо дело не хитрое, но пойдемте найдем немного валежника. В лесу мы заохотили немного валежника. Это валежник. И сейчас собираемся немного его, так сказать, добыть немного валежника. Главное, чтобы не зажало шину, иначе мне батя даст люлей. Примеряемся, чтобы шампур не втыкался в землю, и чтобы его кончик, потому что вот здесь будет еще уголь внизу, и чтобы до угля еще было сколько-то там места. Поэтому примерно вот здесь отпилим вот так. А теперь самая забавная задача. Нужно эту фиговину распустить примерно пополам, чтобы ее не очень сильно перекосило. YouTube же банит за мат, да? Короче, чтобы нормально было, ну вы поняли. Так, сначала наметим. Дамы и господа, будущая финская свеча. Успешный успех. Кстати, в такой финской свече можно запекать достаточно крупные предметы размером с небольшую кошку или кота. Смотрите, какой момент. Сразу нужно выбрать пространство между деревяшками, между поленьями, как это назвать, между горбылями, короче, между половинками бревна. Когда это все разгорится, двигать будет очень неудобно. И если пространство будет очень маленькое, оно где-то на сантиметр еще увеличится в 2 стороны, то есть сгорит за полчасика где-то, пока разгорается. Собственно, если оно будет слишком маленькое, то шашлык обгорит буквально за 4-5 минут и останется внутри сырым. Поэтому, смотрите, вот если вот так кулак помещается, хотя у всех кулаки разные, давай-ка измерим чем-нибудь другим. Как бы вам так сказать, банка 0,33 должна вот так вот сюда влезать уже изначально, до розжига. У адвоката Егорова все это дело было скреплено вот такими вот скобами, у меня тоже есть скобы, поэтому я
аккуратненько так наживлю. Хотя это, наверное, не обязательно, но пусть будет. Все. И тем не менее банка сюда пролазит вот так впритык. Ну, этого хватит для небольших шашлыков, чтобы они не сгорели. Положим вниз кубиков для розжига, либо какой-нибудь бересты, не имеет значения. И обязательно сделаем внизу уголь. У адвоката Егорова внизу угля не было, и он даже сказал, что типа это классно, круто, потому что типа когда жир падает на уголь и горит, то это может быть вредно для здоровья. Однако, на мой взгляд, падающий жир на уголь — это самое полезное, и люди, которые мне скажут, что я не прав, короче, я готов вертеть их на своем детородном органе. Вот, потому что мне на полезность шашлыков исключительно по барабану. Главное, чтобы шашлы были вкусные, поэтому сразу я сделаю здесь угля, чтобы он оставался, и на него как раз, ну так и разгорится быстрее. Собственно, и как раз сюда будет капать жир, а нам это и нужно. Ладно, сейчас будет разгораться, давайте займемся маринованием шашлыка. Пока наше бревно разгорается, кстати, пошел дождик, но что-то мне кажется, что фиг его что затушит вообще, даже если это будет тропический ливень. Так вот, бревно там разгорается, а в плане шашлыков, так как это эксперимент все-таки про способ жарки, я выпендриваться не буду. Я возьму тот самый классический рецепт шашлов, за который меня очень-очень часто благодарят. Я раньше много экспериментировал с маринадами, и сейчас я улучшаю всего лишь, ну, чуть-чуть бафу и улучшаю всего лишь один вариант, основанный на кефире, томатном соке, луке, кориандре, свежемолотом перце, можно немного зиры, и вот это, собственно, все. А дело в том, что люди, которые готовят вот по этому рецепту, все говорят, что вкусно. То есть на вине все такие, ну я не знаю, вино киви, ой, ну я не знаю, ананас, ну я не знаю, там минералка, ну фиг знает. Вот на этот маринад вы его все прекрасно знаете, и я не знаю, я, наверное, 1000 уже благодарностей получил от людей, которые, да, мы всегда теперь готовим только так. Не знаю почему, но это, естественно, просто божественно. Лук грубо рубим. Перчик, само собой, свежемолотый. Немножечко, чуть меньше, чем перчика, кориандра. Все это дело перемешиваем и долбим. Засыпаем солью лук и просто жамкаем его, чтобы он максимально дал сок. Сам лук нам нафиг не нужен, нам нужен из него сок, а он его дает, когда у него клеточки ломаются солью и вашими руками. Кориандр и перец идут туда же. Туда же идет полстакана кефира, может стакан кефира. И треть стаканчика чисто для цвета томатного сока или томатной пасты. Собственно, вот и все. Вот такой вот маринад. Ну, там, по желанию добавляйте уже зиру или другие специи. Так, возьмем мясо. Температура в бревне достаточно большая. Можно засунуть туда руку, и она у вас запечется секунд за 30. Поэтому кусочки я сделаю маленькие. Если сделать большие, они будут сырые внутри и опаленные снаружи. А так хотя бы они будут маленькие кусочки опаленные снаружи, ну, хотя бы готовые будут. И, как всегда, берем мы просто отличную, классную вот такую вот шею. Берем шею и нарезаем ее какими-то относительно небольшими кусочками. Вот такими вот. Вот такими вот. Мясо. О, нет, 2 мисочки. И, собственно, в маринад. Тут жидкости тоже зацеплю. Конечно, желательно оставлять на ночь, бла-бла-бла, но в принципе даже за час все будет классное, вкусное, и потом из-за томатного сока будет очень красиво еще. Короче, чуваки, я такой умный, когда сказал типа, короче, пофиг, пускай там, короче, жир капает, а теперь я подумал о чем. Шампуры-то висят вертикально. А что это значит? А это значит, что каждая капелька жира со всего шампура капнет в одно место. То есть целый шампур, с него жир будет капать ровно в одно место.
И если так вы успеваете там песочком, солью, водичкой тушить, то здесь, короче, так не получится. И двигать шампуры здесь не получится. Поэтому, к сожалению, придется весь этот уголь нафиг отодвигать. Вот так я сделаю. Я его выдвину, чтобы там был песочек. Хотелось бы, конечно, что... Но оно все равно будет на песок капать, все равно будет гореть. Ну, я имею в виду, дым все равно будет, но, к сожалению, лучше, чтобы там угля не было. Засовываем. Вот такая вот конструкция. Так. Идет внутрь. Ну, и, само собой, все минусы вы видите. Ворочить это никак. То есть, если на мангале вы можете перевернуть шашлык тудым-сюдым, то здесь, посмотрите, сейчас я дуну на эту стенку. Видите? Здесь ничего, жар, короче, не убавить, быстро очень не прибавить. И, собственно, все, что остается делать, это... Так, уголек пошел, горячо, пошел нафиг уголек. Вот, все, что остается делать, это просто смотреть. Просто смотреть, как это дело запекается. Ну ладно, я пару уголечков подгребу, но начнет гореть, сразу придется их убирать. Ну, и вы слышите звук бревна. Звук бревна такой. Короче, проблема этого бревна я понял в чем. Ты раздвигаешь его, там, не знаю, чтобы с боков шашлов было по 4 сантиметра лишних, бревно тухнет. Ты сдвигаешь, чтобы с боков было по сантиметру, шашлык готовится за 3 секунды. И с них фигачит жир, и он прямо мгновенно загорается, если есть... Вот, сука, стой! Сука, горит, прямо шампур горит, потому что весь... Горит. Да я знаю. Вот, потому что малейший уголек внизу и загорается даже сам шампур, короче. Готовится все так быстро, что я думаю, в таком бревне можно приготовить за час, наверное, 42 порции шашлыков. И выглядят они офигительно. Что ж, народ, давайте аккуратно достанем и посмотрим, что у нас получается. Прямо в бревне у нас получаются вот такие шашлыки. Если честно, они очень похожи на просто обычные шашлыки, они точно готовые. Есть пара кусочков подгоревших вот сверху. Тут как бы что здесь сделаешь, я ничего сделать не могу, ворочать-то их никак. Итак, дегустация, точнее, давайте сначала снимем парочку. Кстати, я думал, когда смотрел вот рецепт адвоката Егорова, что все это дело будет сползать, ну типа вертикально, и оно такое возьмет, и такое все сползет. Но потом я подумал, а легко ли снимать вот так с шампура шашлыки? Нет, нужно усилие. Почему? Потому что от температуры мясо съеживается. И поэтому это последнее, о чем нужно переживать. Ничего не сваливается, все съеживается и вцепляется в шампур. То есть ничего у нас не отвалилось. Что касается готовности, вот возьмем один, короче, разрежем. Но тут все понятно, полностью готовая офигенная свинина. Пробуем. Это просто шашлык. Офигенные. Маринад 10 из 10, это проходили уже, это все знают. Я думаю, что может не будет запаха дымка, потому что все-таки мы уголь выгребали. Но, судя по всему, даже песок внизу, когда на него капает жир, он вот этот дымок дает. И этот дымок, друзья мои, он вертикально проходит по всему шашлыку наверх. То есть, если обычно вы шашлык делаете, у вас тут упало немножко дыма, тут упало немножко дыма, то тут вертикально у вас упало, и дым пропитывает весь шашлык вертикально. В принципе, способ очень жизнеспособный, чтобы приготовить шашлык. Вот. Нужно запариться с шириной бревна, то есть насколько там вырез широкий, узкий, то есть раздвинул пошире, все затухло, узко, и там за 3 секунды все сгорает, поэтому
озаботьтесь тем, чтобы понять, насколько широко вам нужно все это раздвигать. Ну, народ, это просто, ну, типа, камон, это просто офигенные шашлы свиные. Хотя сделаны странным способом. Ссылка на канал адвоката Егорова. Офигенный чувак, офигенный канал. Пожалуй, это лучший канал на ютубе, на который вы можете подписаться, если еще не подписаны. Он крафтит всякое, готовит в лесу, делает там самодельные мельницы. Это не реклама, это просто хороший мой знакомый, мне очень нравится его канал. Ссылочка находится в описании, если не подписаны... Нет, серьезно, типа, вот вы такие, я сижу на ютубе, отлично. Если вы не подписаны на адвоката Егорова, то это типа, ну, топовый канал, на который надо подписаться, скажем так. Ссылочка в описании. У него я почерпнул вот эту вот идею. Повторяюсь, не реклама, просто хороший знакомый, нравятся его видосы. Огромное спасибо всем, кто ставит пальцы вверх. Пишите, какие эксперименты сделать еще раз. Кушайте много, кушайте вкусно. С вами был славный дружа Обломов. Всем пока.